И мы с вами встречаемся каждое утро в одно и то же время в 8.00, чтобы вместе, вместе, вместе обратиться к Божьему Слову, вместе помолиться и вместе поддержать друг друга нашими приветствиями, нашими комментариями, нашими добрыми пожеланиями в это тяжелое, нелегкое для страны время, в которое мы переживаем. На календаре у нас 15 января, четверг, день поста, день молитвы для христиан церкви благодать и день общения в домашних группах. И перед тем, как мы обратимся к Божьему Слову, поприветствую. Андрей Медведев приветствует нас, Саша Мартынченко, вместе Ира Лидовская, доброе утро. Галенков Руслан, доброе утро. Сергей Острижный, Казаков Сережа, мир вам, дети Бога Живого и вам Божий мир. Константин Кособоков вместе с нами. Церковь Благодать вместе. Так, Барин Доброго ранка, Люба, Церква Христова. Доброго. Сергей Стасенко. Доброе утро, Сережа. Марина Медведева. Андриан Близников. Но далекое зарубежье. Тома Завгородняя. Барбой Наталья. Кристина. Доброе утро, Испания. Вместе с нами. Валентина Калинина. Испания. Доброе утро. По всему миру. Так, Андрей Косолапов. Вижу. Олег Демиденко. Германия. Вместе с нами. Наши миссионеры. Клим, приветствует церковь. Так, кого могу еще увидеть? Сейчас, секундочку. Виктор Дядько вместе с нами. Елена Демидова, есть. Так, э, Татьяна, та, что на проспекте Поля, с новым телефоном, слушает наши проповеди. Юрий Никитин. Вижу. Еще присоединяется, присоединяется присоединяется. Слава Богу, трансляция есть на канале YouTube и на страничке Facebook. Евгений Шпилевой, доброе утро. Итак, читаем второе послание к Коринфянам. Делаем краткий обзор в надежде, что каждый из нас более глубоко прочитает. Сергей Калинин выздоравливай. Доброе утро. Лидия Шкуренко тоже вместе с нами. Второе послание к Коринфянам. 11 глава. Скоро закончим. Здесь 13 глав. Вот 11 глава. Но апостол, апостол Павел говорит, чтобы мы, чтобы мы были верны. Верны Иисусу Христу, потому что Он есть муж Муж церкви Христовой. Церковь это невеста. Она написана чистая дева, красавица, красавица церковь, благодать, красавица церкви Христовой, которая по всему лицу земли. Но, говорит, есть опасность, есть опасность, опасность для каждого из нас. Третий стих говорит, но боюсь, чтобы как змей хитростью своею престил Еву. Помните, что было в Эдемском саду, как змей, сказал Еве, а подлинно ли сказал Бог? А Бог от вас что-то прячет, и они прельстились, так и умы ваши не повредились, уклонившись от простоты во Христе и Иисусе. Евангелие, как приняли Иисуса Христа, Евангелие это радостная благая весть о смерти, погребении, воскресении нашего Господа и Спасителя Иисуса Христа. Только Евангелие дает человеку силу, только в Евангелии есть прощение грехов, новая жизнь, только Евангелием человек спасается но боюсь, чтобы умы ваши не повредились, можно, оказывается, уклониться, уклониться от простоты Евангелия. И ум может повредиться, как змей может нашептать что-то другого, другое написано, другого Иисуса, или иного духа, или иное благовестие. Есть, конечно же, есть. И есть Евангелие, ну, как даже Евангелием его не назвать. Но есть другой, наверное, Иисус. Это Иисус или другое христианство без покаяния. Покаялся один раз 25 лет назад, и теперь тебе каяться не надо, потому что Бог простил все грехи. Это не Евангелие. Есть христианство без страданий. Живи, радуйся, без жертвы Иисуса Христа. Есть христианство, ну вы уже все знаете, все видели, христианство комфорта, христианство. Процветание, туризма по всему миру, путешественники ездят, деньги колядуют, есть Евангелие успеха. Если ты уверовал, то ты обязательно будешь успешным, сильным и здоровым. Но апостол Павел говорит, это лжеапостолы. апостолы, потому что, как сатана принимает вид ангела света, и служители его принимают вид служителей правды, но конец их будет по делам и их. Есть те, которые только делают вид, что они христиане. Служители, лжеапостолы, апостолы держат постоянно людей в страхе. Если уйдешь с нашей общины, ты будешь проклят обязательно. Здесь есть личность лидера, ставят выше, выше Иисуса Христа и постоянно его возвышают, постоянно и постоянно контролируют верующих людей. Это лжеапостолы. И вот апостол Павел говорит, а теперь послушайте, послушайте меня. Я, конечно, написано, извиняюсь. Можно я перечислю свои успехи и свои достижения в Евангелии? То, что я построил на этой земле, какой молитвенный дом, сколько чего отстроил. Послушайте меня. Я гораздо более был в трудах, безмерно в ранах, более в темницах, многократно при смерти, от иудеев пять раз дано мне было по сорока ударов без одного. Три раза меня били палками. Однажды камнями побивали. Три раза я потерпел кораблекрушение. крушения. Ночь и день пробыл в глубине морской. Много раз был в опасностях, путешествиях, на реках, в опасностях от разбойников, в опасностях от единоплеменников, в опасностях от язычников, в опасностях в городе, в опасностях в пустыне, в опасностях, на море, в опасностях между уже братьями, в труде, в изнурении, часто в бдениях, в голоде, в жажде, часто в посте, на стуже, в ноготе, кроме посторонних приключений. У меня ежедневное стечение людей, забота о всех церквях и можно продолжить этот список. Вот успех апостола Павла в Евангелии. Представляете? Это настоящий успех, потому что он говорит: если я должен и должна мне хвалиться. То буду хвалиться чем? Буду хвалиться своей немощью. Вот потому что там, где Господь, он, где, где я немощен, Господь проявляет свою силу. Там, где я сильный, Господь. Зачем мне Господь, когда у меня все отлажено. Вот когда тяжело. Когда трудно. Я знаю, Божья сила проявляется в немощи человека. В смирении, наверное. Наверное. В немощи и в смирении. А не Ой, в саморекламе какой-нибудь. Замечательное, замечательное послание 2 главы 11 стих. 11 главы 2 послания. И у нас 26 и 27 главы в книге Второзакония. Моисей, 26 глава, говорит, молитва, молитва должна сопровождаться приношениями первых плодов, лучших плодов для Господа. И это свидетельство нашей веры. Я прочитаю седьмой стих. Зачем приношение? Зачем давать пожертвование? Зачем давать Господу десятины? А чтобы мы прямо сейчас вот вспомнили седьмой стих. Когда мы возопили к Господу, Богу, отцов наших. И услышал Господь вопль наш. И увидел бедствия наши. Труды наши и угнетения наши. Помните? что было до встречи со Христом, что было с нами до церкви. Возопили к Господу, и уже не было выхода, и мы не знали, что с этим делать, но Господь услышал. И вывел нас Господь из Египта рукой сильной и мышцою простертою, великим ужасом, знамениями, чудесами, и привел нас на это место. Каждого на свое место, но привел нас в церковь, в общину, и дал нам землю, землю, в которой течет молоко и мед. И мы сегодня живем там, где блаженство, там, где присутствие Бога, там, где есть общение, там, где есть братья, там, где есть сообщество верных Богу людей. Это Господь это сделал. Вот поэтому приношение. Поэтому, когда мы молимся, чтобы мы помнили и приносили, поддерживали свою общину. 27 глава. И опять, чтобы не забыли. Ой. Память наша девичья, мы все время забываем, забываем хорошее, время помним зло. Но здесь, чтобы мы не забыли закон, заповеди, Бог сказал Моисею, когда перейдете за Иордан, возьми, поставь большие камни, обмаши их известью, чтобы это было для всех, видно, вот так, на больших камнях, не для избранных, для всего народа, и напиши на них, и скажи еще торжественно, заповеди, заповеди обязательно, кто будет проклят. И здесь целый список, кто проклят, кто отделен. Я прочитал, я попадаю почти в каждую, почти, наверное, в каждую главу этого Божьего закона. И здесь проклят, кто не сделает, кто злословит отца и мать, проклят, кто слепого сбивает с пути, проклят, кто привратно судит, и проклят, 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 проклят. Я думаю, боже мой, вот это закон. Прочитал и смотрю, что я не могу ничего с этим сделать. Вижу в себе, но сделать ничего не могу. Но в Новом Завете пришел Иисус Христос, который взял на себя проклятие закона. Взял на себя. И ранами мы исцелились. И у нас сегодня есть сила. И этот закон записан в совести, а у нас есть сила его соблюдать с радостью. Помолимся. Отец наш Небесный, спасибо тебе за это утро, за эту возможность, когда ты собираешь верующий народ для молитвы. И у нас главная, наверное, нужда в Украине идет война. И у нас воины, защитники, которые стоят на защите нашей Родины. Сейчас звучит воздушная тревога, и мы просим защиты, помощи. Оберегай каждого из нас, оберегай их, а им мужество, стойкости, верности. Верни их домой живыми, к своему мирному труду. И пусть заканчивается это безумие российской агрессии. Молим Тебя за наших Божьих миссионеров, проповедующих Слово Божье за пределами нашей страны, а также все церкви Христовые по всему лицу земли. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа прибудет со всеми нами. Аминь. Встречаемся вечером в домашних группах. Всем мирного и тихого дня. На улице снега намело. Смотрите, водители, на дорогах аккуратно. Да благословит нас Господь.